Сейчас я расскажу 9 удивительных фактов о собаках. Для начала, знали ли вы, что собаки буквально чувствуют ваши эмоции? Они понимают, когда вам весело или грустно. Факт номер 2. У собак 3 века. Одно веко нужно, чтобы глаза оставались увлажненными и защищенными. Далее собаки могут выучить более 1000 слов. Отпечаток носа вашей собаки такой же уникальный, как отпечаток пальца. 5. Собаки видят сны, как и мы. Понаблюдайте, как они подергиваются во сне, наверняка гоняются за кошками. 6. Собаки породы бассенджи не лают, они йодлят. У собак есть особое 6-е чувство, которое помогает им распознавать проблемы со здоровьем. Они могут даже учуять рак. Обоняние собаки в 10 тысяч, а то и в 100 тысяч раз острее нашего. И, наконец, факт 9. Поглаживание собаки может реально снизить ваше кровяное давление. Подарите своему пушистому другу немного любви. На сегодня это все. Пусть ваши хвостики виляют от радости, и оставайтесь самыми классными.